И всем привет, с вами я, Мэзинг, и сегодня будем мы играть в игру Метель. Мы будем ее проходить. Я ее только скачал, надо сразу преувеличить яркость, потому что я уже вижу. Сегодня работа немного затянулась. Допустим, мы не будем это слушать. А что по сказке не работает? Так. Что мне делать? А что за нитку? А это что за нитка? Отмычка. Так. Не понял. О. Нужно выбираться отсюда. Так, нужно выбираться отсюда. Хорошо. Так, все мы чекаем. Опа. Ага. 2000. Убили. Тут точно есть электричество. Как это? Нет электричества? Да, электричество есть. Молоток. Молоток. Опа! Это ключик? Или это такая заставка? Твою же мать! Дядя Петя, это я шумлю, прости. Так, я тут все закрыл. Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Окей. Что за сопля висит, а? Что за сопля висит? Ух ты ж, блин! Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Что-то он очень громко кричит, как бы сказать. Так, ключ. Значит, от этого ключ получился. Ну-ка, еще одна штука. Закрываем. Я так понял, что тут надо все закрывать. Чтобы он ничего не запалил. Изолента. Провод. Ага. Может, наверное, надо провод отпилить? Нет. Что здесь? Вот. А, все понятно. Все, приклеили. Теперь... Да, круто. Пароль. А какой у нас пароль? А какой... Вот, что-то еще есть. Так. Меня зовут Макс. Вчера так. Ничем к концу я вижу пароль. Пароль это север, запад, восток, юг. Не понял. О, подарок. Как взять подарок? Ладно. Что за листок? Так. 4 мая, с 10 на улице, синяя мечта. Допустим, у нас сейчас 19 декабря. Ветер дует справа налево. Значит, это 8271. 8271. Блин, сейчас. 8271. Опа! Добро. Ух ты! Открыть дверь. Че, прикольно. Опа! О, тут лом. Что тут делать лом? Так. А куда шло? 2013. Не понял.
А чё тут за палка? А, теперь я догадываюсь, до чего лом. Оп. Наверное, надо назад. Да, назад надо было повешать. Так, кирки. Так. Ага. Что это? Это кирка. О, а я не знал, что так можно сделать. Так, берем кирку. Так. О, тут что-то есть. Ну не берет. Ну не берется и не надо. Так. Опа! Люк. Нет, нет. Что это за шум? Братаны! Двери закрыть. Помочь выключить. Зайти сюда. Закрыть дверь. Если я выключу, не закрыл дверь. Так, погоди-ка. Так, что погоди-ка. Что-то здесь не так. Что здесь не так? Видимо, показалось. Показалось, да, тебе показалось. Открыть дверь. Нет, это же опять надо... Нет, не надо. Так, хорошо, ребят. О, засов. Прикольно, прикольно. А как же цепочку оторвать? Я ж вижу, что это цепока. Цепока. У нас цепок. Кстати, ваза. Ничего ж нет в вазе. Так. Опа! Я его не видел. Так. Получается, это на что? Рукоять. Понятно. Взяли ключ. И получается... А, тут отвертка. Значит, тут. Ага. Да, допустим. Придется нашуметь, что ли. Твою же мать. Что это там шумит? Братан, я шумлю, прости, пожалуйста. Так, дверь закрыть, панель выключить. Все, валим. Фух. Вроде все успели. Ух ты! Спасибо, братан, за ящичек. А чё ты на меня посмотрел сбоку, а? Я видел. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Все тут так, братан. Ну Видимо, вот. показалось. Показалось, конечно же. А ты, блин, еще не... Кстати. Ладно, похер. Чё тут он? Отвертка. Погнали. Ага, куда погнали? Так, лифт, дверь. Открыть. Так, бежим. Так. Щипчики. Кусачки. Это имею в виду про цепочку? Да. Вы сейчас спросите, а откуда ты знал про цепочку? Да потому что мы играли с вами в этот Pipehead, и там такая же была цепочка. Так, теперь мы берем, ставим на засов дверь. Да. Включаем лифт.
Лифт. А. Лифт. Твою же мать! Блин, дверь тоже, походу, нельзя закрыть. Так. Прикольная цепочка. Давай, давай, быстрее! Давай, давай, быстрее, быстрее, быстрее. Давай. Назад. Где ты, черт возьми? Ого. Я тут. Будь ты проклят! Не, братан, я не хочу быть проклят. Чем мне проклятым быть, а? Брат, говнядик. Там кто-то есть, там камера. Тут кто-то плачет. Блин, ну все равно, братан или баба, мне пора уходить. Это же получается. Выбери 11 минут. Ага. Ладно, ребят, с вами был Мазник. Подписывайтесь на канал. Мы играли с вами Метель, ну а следующий видосик будет завтра или послезавтра. И, как бы сказать, мы будем на скорость проходить Метель. Игра топ. Я вам советую. Ну ладно, ребят, всем пока. Не забудьте подписаться на канал, ведь я много времени потратил. Всем удачи и всем пока-пока. Вот, пока.